Привет, сегодня снимаю видео пэтов в самолете. Это видео для пони и пэтов в самолете. Ну, про пони и пэтов в самолете. И, к сожалению, сегодня я не снимаю со своими, не всеми пэтами, только с двумя. У меня есть такая мишка пэт, мальчик пэт, 3 ребенка пэта маленького, собачка и котик. Ну, из пэтов. И сегодня только мы вдвоем. Давайте же начнем. Поскорее бы попасть на самолет. Пойдем сначала на кассу. Ты идешь? Да, мам. Пойдем. Потом позвоним твоей сестре после поездки, твоим сестрам после поездки. Да, конечно, у меня есть младшая сестра и старшая сестра. Так, у нас тут... Извините, если у меня сядет зарядка. Здравствуйте. Здравствуйте. Что-то подсказать? Да, билеты. Куда? В Краснодар. Мы живем в Брянске, но мы едем в Краснодар. Отлично, сейчас я уберу первый слой стола. Извините за первый дубль, как я убирала столы, я тут вспомнила. Ладно, давайте. Один взрослый, другой детский в Краснодар. Печаль. Отлично. Пойдем. Сегодня только вы едете в Краснодар. Больше никто. Отлично, мешать не будут. Где наши тут места? А окошко тут есть? К сожалению, только вот тут. У нас такой самолет новый, теперь тут окон нету. Мы их пытались вставить, но никак не получилось. Кстати, сегодня я вам буду приносить еду в номер. Отлично. Нам надо сюда. А нет, вот тут детское кресло. Наоборот. Обычно дети сидят на краю, но почему-то тут сиденье большое. Иду. Когда нам принесут, внимание, приносит еду в номер. Извините, мы еще не успели много еды приготовить, поэтому... Так, что вам? Мне суп из медуз. Такой тарелочка. Мне водички. Отлично. Пицца и палочка не нужна, чтобы есть китайская? Нет. Отлично. Внимание, отключите все смартфоны. Самолет взлетает. Мама, я боюсь. Не бойся, это мы взлетаем. Мы взлетели. Сейчас спустя 2 часа. Вы уже приехали. Нет, мы возле гостиницы. Не будете останавливаться? Нет, мы приехали. Мы еще не приехали? Нет. Спустя 4 часа. Все. Сейчас мы заберем еду, и вы можете выходить из самолета. Приятного вам отдыха. Спасибо. Кстати, свою еду и воду нельзя приносить. Вы ничего там не принесли? А то мы забыли у вас проверить, что у вас в сумке лежит.
Нет, мы вообще сумок не брали. Отлично. Вы можете выходить? Спасибо, спасибо. Приятного вам отдыха, спасибо. Видите, какая тут пальмочка стоит? Вы, наверное, не видите, вон. Вот, ладно. Идем. Вау, тут красиво. Смотри-ка, там клубника растет. Ага. Ну, теперь ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. Всем спасибо за просмотр, всем пока-пока. С вами был канал Мультистории Барановой Дарьи. Всем чао, какао, всем удачи, всем добра. Ладно, пока.